Вот такой неприятный шум. Вот тот ремень. Мы его пробовали, он мокрый. И вот так будет пищать, пока не проедешь какое-то время. Так, устранять будем растворителем. Подаем на шкив, нальем, чтобы со шкива оно потекло на ремень. Вот, пропадает. Сразу машина работает тихо. Вот, есть еще ёршик. Сейчас посмотрим. Просто тосол растекся. Надо весь ремень обезжирить. Вот. Вот наливаю, смотрите. Раз и пропадает. Так, и теперь, а где ёршик тут лежал? Так, закончили мы чистить. Значит, проблема была даже не сколько в тосоле. Пришлось снимать ремень. Маленькие мелкие камни в ремень врезались. Вот, и они пищали об железные шкива. Пришлось почистить. Вот, все, и проблема ушла. В общем, ну так. Ну, помыть было не лишним, чтобы он был не жирным. Все, всем пока.